Мы находимся в Истре и сейчас мы идем в монастырь. Этот монастырь называется Новый Иерусалим. У нас тут немножко ветер, так что холодно, но солнышко светит. Вот он, Новый Иерусалим. Он в таких вот зеленых цветах, мятных, очень красиво. Вот это вот колокольня, видно колокола, красивые часы, все в позолото, вот это вот серенькое какое-то. В общем, сейчас вам все расскажу. Мы сейчас находимся в этом монастыре, и я хотела заснять, как колокола звенят, а включила съемку и забыла, что эта съемка на замедленном. В общем, я не засняла, как звучат эти колокола. Очень обидно и жалко. Такое пряничное сооружение. Вот оттуда мы начинали свой подъем. То есть я на другой стороне этой лесенки. Мы опаздываем, у нас уже должна экскурсия начаться. И мы тут вроде мы тут спустились, оказывается, есть только один вход и один выход. Вот Истра город. Вот дорога, откуда мы приехали. И сейчас находимся на максимально высокой точке обзора. Cause we might be right and we might be wrong. All I know is that you belong. I looked up and to my surprise, you were there and I realized that wherever you're with me is my favorite place to be.
чай попить. Виды были прекрасные. Нас спустили на колокольню. Я в большом восторге от всего. Правда, уже хочется домой. Но это... Я даже не знаю, как сказать, потому что я очень устала, короче. Сейчас пьем чай и домой. Shake, shake.